как я отметил в своем выступлении, без интереса государства прямого не справиться с социальной составляющей, а именно вот с этими штуками. Что отвечать родителям, как производить атлета, как делать, чтобы дети были умнее, как дать им понять, что токсичность не является элементом успеха или самомнения формирования, не формирует самомнение, ну и так далее. Это очень важные вопросы, на которые весь мир пытается найти ответ, но это не Бизнес популярный вопрос, соответственно, никто за это не платит. А государство должно. Что запрещать и не верить в ребенка, самое худшее, что можно сделать родителю. И киберспорт тут ни при чем. Надо разрешать и верить в ребенка. И киберспорт это еще и то, что прикольно верить, и то, что даст возможность развиваться миллионам. Киберспортсмен стареет сейчас. Если там 10 лет назад это было 19, то сейчас, я бы сказал, 25. 23. Профессиональным атлетом не стать в 50. Но профессиональным работникам киберспортивной сцены, в том числе и игроком, можно, учитывая то, что это порождает инфлюенсеров, стримеров и так далее. А это, если ты интересный кадр, очень хорошая работа. 94 на 6, и это прогресс. Было 99-1. Благодаря League of Legends, я бы сказал, девчонки появляются в киберспорте. Ну, Counter-Strike и Dota и очень сложные игры, Counter-Strike еще и кровавые и, так далее, а таких более молодежных и радостных, приемлемых женщинам в обычном понимании игр маловато, особенно в нашем регионе. Пожалуйста, пожалуйста, девчонки, давайте играть. Вот так мотивируем пока что, потому что все онлайн-турниры провести невозможно. Бородатые вот такие вот девчонки играть начинают, как только у тебя нету вебки а потом на финал и офлайн никто не приезжает, потому что девчонок в турнире не было. Вот, поэтому это надо большое офлайн движение, и тогда, может быть, будет легче.